Культурна індустрія в Україні, вона дуже... І скандалів, що в культурній індустрії доволі часто трапляється. Волонтерами на, на міжнародних кінофестивалях Америці, на Трайбеці і на South My South West. Ми скористалися тим, що були там і не могли цього не зробити. Культурна індустрія в Україні вона дуже ієрархічна, дуже вертикальна і завжди, ну незважаючи на цей весь пльог. Якоїсь романтики, причетності до прекрасного. Ти приходиш і ти стаєш якимось маленьким маленьким политником і працюєш на, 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 на якомусь тоталітарному лідером. І ми живемо в Києві, і кожного дня їздимо в метро, дивимося на кіоски, на білборди, особливо зараз. І не то там буде напевно 50% всієї актуальної культури буде в Києві. Ще трошки буде у Львові, в Одесі, може в Харкові, може зараз ось у Донецьку. Може, в Дніпропетровську, але таке складається враження, що поза містами-мільйонниками культури нема і вона неможлива. І ось е, нам було цікаво, як він я сказав, попрацювати з вертикалями, так, їх горизонталізувати і розхитати, і подивитися, що з цього може вийти. Також нас такі прекрасні люди і вже всі зажаліли, і що треба кудись це переносити, дивитися, і так ми автографію, щоб зрозуміли, що це таке. С удовольствием вас слушаем передаю микрофоны инициатору Speak на TV Богдане Павич и Владим, Владимиру Каракиауру, который будет говорить о стримерском движении. Это движение, которое возникло в Украине, оно новое. И это абсолютное инновационное движение, которое, возможно, будет шагать теперь по всему миру. Еще вещь, как спинодия. Работал в этой сфере он интересуется социалкой, культурой, ну вообще интересуется любой темой и понимает, что ее надо донести еще и в общество. И вот э, чем ТВ отличается э, от других телеканалов, какая идеология. Это действительно медиа-активисты, которые понимают, что надо менять что-то в стране. Я могу сказать очень большое спасибо четвертого дня у нас уже был, был, стриминг. Мы с удовольствием учили всех людей, которые были на Майдане и телевизорщиков, чтобы они подключались к стримингу. То есть у нас, чтобы вы понимали, на тот момент не было желания сделать коммерческим телеканал или там заработать денег на этом, я имею в виду, или там конкурентно выиграть с другими телеканалами. Для нас это была возможность донести информацию. А, адвокаты и так далее, надо нормальную школу стримеров делать. Потому что это очень серьезная тема, и безответственно мне решать просто так оставлять нельзя. А в отношении безопасности я вам отвечу. Поверьте мне, те ребята, которые стримили на Майдане, у них э, чувство, э, во-первых, безопасности, во-вторых, э, сдавания своих э, очень четкое. В данном случае стример распространяется уже немножко шире, это может быть и, и офлайнного видео, просто во время в интернет. Там через час два после событий. Я могу сказать, что наши стримеры ездили с Автомайданом, ездили э, с патриотом, с украинским патриотом на восток, и э, там есть момент. Э, сейчас э, анти какие-то стримеры снимали зипдюс ходит видео с автоматом. Так вот, ребята очень четко это понимают. У них есть люди, которые их инструктируют в этом плане. И, возможно, я там лично не знаю, точно никогда не читал правила военной журналистики, но я себя адекватно понимаю, что мы не должны показывать расположение войск и всего остального. Я с этим столкнулся, когда приехал, допустим, в Чингар, ребята предупредили, в тот момент я вот как раз об этом задумался, что нельзя показывать позиции. Это э, первое. И э, второе, что на сегодняшний день э, мы, э, хоти, мы пытаемся через определенных людей дать свои рекомендации, вот то, как мы видим стримеры в концепции информационной безопасности страны. И в какой-то момент, там буквально на первое, даже во время уже первой недели Майдана до разгона студентов, уже появились запросы в чате на то, чтобы как бы вещать на других языках для того, чтобы четко разбираться в том, что есть, например, в Германии. Это очень четкий пример. Не показывали интернет-канал ни один наш, кроме спиртовой ТВ, потому что у них очень жестко с авторским правом. И мы об этом узнали потом случайно, приехали просто люди, рассказали о том, что, кажется, в Германии мы единственные, кто по сути показывают постоянно. То есть они знают, наш стрим намного лучше, чем знаем мы. Вы абсолютно правы, потому что... с другой стороны. Во-первых, мы хотим, действительно, нам нужна будет помощь на а, ассоциацию стримеров, нужно на, на школу. Мы хотим некие стандарты стриминга сделать, да, вот, чтобы не было, э -э -э, скажем, очень специфически. Стриминг очень специфический, он законодательно никак не урегулирован. Нас тогда 16, -16 часов вообще запретили э -э, прямые трансляции и так далее. Мы может, может, были незаконны. Що говорить це? Зараз щось про висадження в місті, то тобто, зелене, ні щось таке. Ну, але Позиція сталася, вона ще серед власне і офіцій. Одна з найбільш прогресивних, це по-перше. А з іншого боку, з іншого боку. Любиш музику?